О боже, о боже, капец. Лячно дуже було страшно, да і воно йшло на зниження, на зниження. Воно воно дуже гучно. Аж У нас під... проста квартира на не встигали Тому вибігати. Не Вибіж. Я розумію всіх людей, які це переживають. Нас... нічого, ми все переживемо. Ми сильні, ми справимося. Все ну, але буде... ж, це все перший, буде Україна. Перша реакція дуже да ми все переживемо. Все переживемо Проблеми. Дай Бог нашим хлопцям, щоб вони це загасили і все. І все буде Україна. Витримаємо. гуляли в парке, услышали, э, услышали звук этих мопедов, так называемых. Сразу уже разбежались разные стороны, головы прикрыли, а потом побежали в укрытие, кто в укры, укрытие, кто домой. После того, как услышали отбой, пришли сюда глянуть, что с нашими домами. Ну, видели кучу стекла, и все дружно, не договариваясь, вышли с веником не убирать. Ну, пострадало, повылетали сетки, некоторые форточки побиты, старые советские, которые были, повылетали. И в коридоре почти все фрамуги посыпались. Почти все посыпались. Я думаю, что так, думаю, 100% населения Украины. Когда он уже сдохнет там у своем бункере, ты пристарилый, дедухан. Все, все эмоции.